Я попросив з урахуванням того, що зараз робиться в Криму, щоб спокійно віднеслись, я хочу сказати на російській мові. Ви знаєте, що сьогодні, ночі, я всю ніч на телефонній связі з Кримом більше 120 військових людей зайшли в Верховний Совет Криму, в правительство Криму. Професіонально підготовлені люди, військові, занесли оружие. Автоматическое гранатометы, пулеметы, люди профессионально обучены, каждый знал, что делать, оружие на месяц обороны, разоружили охрану и действуют абсолютно профессионально. В этой ситуации я хотел бы сказать следующее. У нас вот там стоят портреты ребят, которые погибли на Майдане. И мы должны все горячие головы на Украине и в Крыму, тех, кто пытается пролить кровь, предупредить о том, что мы не допустим кровопролития. Это первое. Второе, Александр Валентинович, обращаясь к вам как к Верховному Главнокомандующему, мы должны немедленно сегодня назначить министра обороны и начальника Генерального штаба Украины, потому что украинская армия обезглавлена. Я работал губернатором Севастополя, вместе с командующим ВМС Украины адмиралом Тенюхом и считаю, что этот человек способен решить поставленные задачи, профессионально подготовленный человек. Мы должны создать рабочую группу из представителей фракций всех по Крыму и предпринять определенные действия, вплоть до того, чтобы выехать в автономную республику Крым и начать работу по стабилизации ситуации. Мы должны обратиться к Государственной Думе Российской Федерации с требованием о том, чтобы обеспечить взаимодействие и избежание кровопролития в Крыму. И я хотел с этой трибуны поблагодарить крымских татар, которые вчера, по сути дела, спасли государственность и ситуацию в Автономной Республике Крым и отстояли Украину. Но мы сегодня должны сделать все для того, чтобы предотвратить возможное кровопролитие а оно возможно в Крыму, потому что ситуация крайне тяжелейшая, и всего не могу сказать то, что там происходит. Поэтому я думаю, что надо немедленно сегодня предпринимать конкретные действия по Министерству обороны, по Крыму, в противном случае промедление смерти подобно. Спасибо за внимание.